впервые в Украине проходил чемпионат полиции по полицейскому хортингу. Место для проведения соревнования был выбран Бердянск. Полицейский хортинг – это вид спорта, основанный на современных методиках подготовки полицейских и профессиональных спортсменов по различным видам боевых искусств. В Бердянске соревнования проходили по нескольким категориям – техника самозащиты, полицейская самозащита, показательные выступления с оружием и без. Вид спорта молодой. Федерация была создана в прошлом году. Но в этом году уже в чемпионате Украины приняли участие более 100 человек. Финальная часть проводилась в этом спортивном зале. Представляли Украину многие области Украины. И хотел бы сказать, что разные правоохранительные органы. Это и национальная полиция, Державно-прокордонная служба, державно пенитенциарная служба и силовых ведомств, морская пехота Збройных сил Украины. Также принимали участие и учащиеся средних школ. По итогам соревнований чемпионом Украины по полицейскому хортингу стал начальник Бердянского межрайонного управления полиции и охраны Олег Уфинцев. Как отмечает победитель соревнований, первое место ему досталось в нелегкой борьбе. Ведь в мероприятии принимали участие более сотни профессиональных бойцов со всей страны. Участников было много, конкуренция была хорошая, дружественная обстановка. Дисциплина новая, специфически она для сотрудников полиции. В основном здесь боевая техника выполнения приемов с новыми требованиями к сотрудникам полиции. Поэтому ее надо нарабатывать, отрабатывать и применять ее в жизни по мере необходимости.